Ульяна Трюмина, мне 7 лет. Я сегодня первый раз иду в школу. Ура! Здравствуй, школа! Много песен у костров пропета, и в поход ходили мы не раз. Здравствуй, школа, до свидания, лето, принимай веселый дружный класс. Дневники, девятки и десятки принесет учебный Новый год. Мы откроем книжки и тетрадки, всем звонок учиться в школу позовет. Но здравствуй, школа, школьные учебники, с нетерпением встречи с нами. Когда я ходила в детский сад, я знала, что я пойду в школу и ждала этого дня с нетерпением. Пушистом спал, кто-то с новой удочкой на ряче, золотую рыбку долго ожидал. Но здравствуй, школа, школьные учебники, с нетерпением встречи с нами ждут. Ах, эти летние каникулы, пусть от нас немножко. Принесли радушный школьный дом. Сколько впечатлений будет снова, знает только осень за окном. В нашей школе я бы хотела бы научиться в школе читать, писать, рисовать и лепить.